Сегодня раздаю готовые заказы. Вот такой пакет для новогоднего подарка с символом года. Также собрали вот такую шкатулку. Это новинка в нашем ассортименте. Тоже может использоваться для упаковки новогоднего подарка. Еще делаем вот такую вырубку фигурную из фанеры. Это заказ для постоянного клиента. И вот такой набор сделали для квеста Fort Boyard с пеналом для хранения палочек, чтобы не потерять их. Вот такие деревянные идеи воплощаем.